Вот это, друзья, самый волшебный способ очистить много памяти на вашем смартфоне. Я ничего не делаю, система телефона сама знает, куда заходить и очищает много памяти. Способ, так сказать, грубо говоря, для чайников, подойдет для всех. Как вы тоже можете это делать? Вам понадобится приложение очень легкое, простое, но эффективное под названием Zero Cleaner. Дело в том, что в Play Market просто отсутствует данная программа. Я покажу, где вы можете ее взять. Зайдите, пожалуйста, в свой Telegram и справа сверху в строке поиска напишите вот эти 3 слова. Переходите на этот канал, присоединяйтесь. И в этом канале справа сверху 3 точки поиск и напишите название Zero. И все, вас перебросит на приложение с данной иконкой. Установите, скачайте, поставьте на рабочий стол. Пользуйтесь каждую неделю и будете очищать до 6 гигабайт памяти. Это просто замечательный способ.